На лице Рэйчел де Йонг ни тени страха, только лучезарная улыбка. Девушка в купальнике с мокрыми волосами стоит с 4 подругами на камнях посреди небольшого водоема. Позади них чистое небо и густой лес. Это одна из тех фотографий, которая запечатлела радость летнего дня, идеальный момент, чтобы запомнить поездку за город в выходной. Отцу Рэйчел, Кевину, тяжело смотреть на этот снимок. Они веселились и просто не осознавали нависшую над ними опасность, пока не стало слишком поздно. Всего через несколько минут после того, как Рэйчел сделала свое последнее селфи, 21-летняя девушка трагически погибла, пытаясь спасти свою подругу. Утром в понедельник, 6 февраля 2017 года, компания друзей стала складывать вещи, чтобы возвращаться домой в Окленд, самый крупный город Новой Зеландии. Предыдущий вечер они провели на озере Тики-Тапо, где проходил большой концерт Флачелла, в ходе которого зрители слушали музыку, плавая на надувных лодках и матрасах. Друзей было 7. Рэйчел, Джемма и сестры Элис и Микаэла приехали на концерт из Окленда. Они остановились у подруги Рэйчел Мэдди в живописной местности за пределами города Таупа. Сэм и Рис, полицейские, друзья старшей сестры Мэдди, тоже остались на ночь в ее доме. После концерта молодые люди провели очень спокойный вечер, немножко выпили и уже чуть позже полуночи разошлись по комнатам отдыхать. Утром все поднялись достаточно рано, чтобы избежать пробок, которые неминуемо образовались бы на дорогах. Дело в том, что 6 февраля – это большой национальный праздник в Новой Зеландии. Это день Вайтанги, и он отмечается в день подписания договора Вайтанги, который считается основополагающим документом страны, поэтому пробки на дорогах – вполне привычная вещь. Когда вещи были упакованы, а молодые люди готовы двинуться в путь, одна из них, 21-летняя Рэйчел де Йонг, предложила немного отклониться от маршрута, прежде чем они вернутся домой. Они с Мэдди прослышали о симпатичном местечке на реке, расположенном в 15 минутах езды от них, да еще и как раз по пути к Окленду. Этим секретным местечком был достаточно глубокий водоем с нереально чистой водой, расположенный прямо посреди леса. Водоем был частью реки Уайката, хотя сама река на данном участке казалась либо очень мелководной, либо полностью высохшей. Поэтому водоем выглядел как бассейн посреди леса, заполненный чистой синей водой. Дороги к нему не было, но местные давно проложили к нему тропинку, ведущую от трассы. Выслушав предложение Рэйчел, все друзья согласились, что это отличный план. Поэтому они расселись по машинам и в 11:40 отправились вслед за Рэйчел и Мэдди, указывавшими путь. Вскоре, аккуратно припарковав машины на обочине, все последовали за девушками в лес по тропинке, которая начинается прямо у главной дороги. Через 15 минут в 11:55 они поняли, что подошли уже очень близко к реке, потому что деревья росли не так густо. Но также в 11:55 друзья внезапно остановились, потому что откуда-то из леса прямо перед ними раздался оглушительный звук сирены. Звук длился примерно 20-30 секунд и затих столь же внезапно, как и появился. Парни и девушки удивленно переглянулись, не зная, что и думать. Не придумав объяснения сирене, они просто отбросили о ней мысли и двинулись дальше. Буквально через минуту они подошли к концу тропы и оказались на краю невысокой скалы, откуда открывался вид на водоем, который и был их целью. Там были подвешены веревки, помогавшие людям спускаться к воде. Молодые люди начали спускаться вниз один за другим. В Таупа было жарко, столбик термометра поднялся до 33 градусов. Кроме того, спуск к воде не слишком удобен, и молодым людям пришлось карабкаться по камням и держаться за корни деревьев. Поэтому внизу, раздевшись до купальников, все с удовольствием окунулись в воду. В центре водоема находились 2 больших валуна, формировавшие миниатюрный остров. Девушки взобрались на эти камни, где любовались видом, фотографировались и наслаждались столь удачным отклонением от маршрута по пути домой, когда в 11:58 по всему лесу пронесся еще один громкий назойливый звук сирены. Это был тот же звук, который они слышали 3 минутами ранее, когда шли по тропе.
Снова все семеро посмотрели друг на друга, пытаясь понять, что все это означает, когда секунд через 20 сирена стихла. Они оглянулись, вокруг них не было никакого признака опасности, ничего не происходило, их окружала только живописная местность, и они снова расслабились. Рэйчел снимала видео и фото на GoPro, остальные тоже делали селфи, когда через 2 минуты, ровно в 12:00, звук раздался снова. Но к этому моменту друзья слышали его уже 2 раза, и хотя он был пугающим, потому что звучал громко и врезался в уши, так как ничего после него не происходило, молодые люди моментально отмахнулись от него. Сирена просто стихла, как и прежде, но не как прежде, в этот раз стало происходить что-то совершенно иное. И все 7 друзей сразу это почувствовали. Сразу, как только затихла сирена, послышался новый звук. Он шел с того же направления, то есть выше по течению. Даже несмотря на то, что река казалась высохшей, можно было повернуться, посмотреть вверх по направлению течения и четко увидеть, где бы она проходила, будь река полноводной. Девушки продолжали стоять на мини-острове в центре водоема и прислушивались к громкому разрушительному звуку непонятного происхождения. Они обменивались любопытными взглядами, силясь понять, что это, когда внезапно увидели ее. Белая стена пенящейся воды с огромной скоростью неслась прямо на них. К тому моменту, как они осознали, что это поток реки, который спускается по течению, он уже достиг водоема, и уровень воды поднимался буквально на глазах. Водоем, в котором решили поплавать молодые люди, сам по себе не опасен. Ничуть, он опасен потому, что расположен посреди зоны так называемого водосброса. Примерно в 200 метров выше водоема находится дамба Аратиатиа, и 3-4 раза в сутки открываются ее ворота, высвобождая огромный объем воды, который проносится вниз по обыкновенно сухому руслу реки со скоростью 70 тысяч литров воды в секунду. Дамба Аратиатиа на вершине реки Уайката отличается от большинства других. Как правило, электростанцию строят в непосредственной близости от дамбы, чуть ниже по течению, в нижней точке речных порогов. Если бы это было так в данном случае, все пороги оставались бы затопленными постоянно. Вместо этого, чтобы защитить окружающую среду, электростанцию возвели в 400 метров от дамбы. Вода течет от нее к станции по руслу реки шириной 10 метров. Открытие ворот для водосброса несколько раз в день позволяет создать впечатление, будто дамбы не существует вовсе. Ворота остаются открытыми около 15 минут, и единственная причина, по которой происходит сброс воды, для услады глаз туристов. Она демонстрирует потрясенным зрителям, как выглядела река до постройки дамбы, то есть бушующий поток. Разумеется, спуск такого большого объема воды опасен. По распоряжению контролирующих органов сирена должна звучать 3 раза, чтобы предупредить людей о начале сброса воды за 5 минут, за 2 и прямо перед тем, как откроются ворота дамбы. Только в случае непредвиденной ситуации, например, когда необходимо слить воду при ее неестественно высоком уровне, сирена звучать не будет. 6 февраля 2017 года водосброс запланировали на полдень, поэтому сирены в 11:55, 11:58 и в 12 часов предупреждали о готовящемся открытии ворот дамбы. Но, конечно, друзья понятия об этом не имели, потому что за 2 недели до того, как Мэдди, Рэйчел, Рис, Элис и остальные решили поплавать в секретном местечке в лесу, знак, предупреждающий об опасности реки Уайката, был украден. Украли именно тот знак, который находился в самом начале тропинки через лес. То есть, когда друзья вышли из машины и пошли к водоему, они не осознавали опасность того, куда направляются. И хотя Рэйчел и Мэдди узнали об этом месте несколько месяцев назад, они, очевидно, слышали только о существовании такого места и как туда добраться, но сами по тропинке еще не ходили. Когда камни, на которых стояли девушки, начали уходить под воду, они решили, что это не может продолжаться слишком долго. Что бы ни представлял собой этот поток, он скоро прекратится, и нужно оставаться на местах. Однако в течение секунд камни в центре водоема полностью скрылись под водой, а она все продолжала прибывать. Только сейчас они поняли, если не уйдут оттуда, их унесет вниз по течению вместе с потоком. Девушки запаниковали, и Сэм крикнул, чтобы они возвратились назад к нему на берег.
Но поток был слишком быстр, чтобы доплыть до Сэма. Единственным выбором было добраться к находившемуся ближе к ним рису по другую сторону камней. К этому моменту бушующий поток доходил девушкам до колен, они едва могли стоять на ногах, и плыть было просто нереально. Поэтому они решили единственный шанс для них прыгнуть и попытаться ухватиться за вытянутые руки риса. Рэйчел рискнула первой. Она взяла палку для селфи, вытянула ее перед собой и прыгнула настолько близко к рису, насколько могла. Молодой человек схватил палку и за нее вытащил девушку на камень позади себя. Позади этого валуна начинался лес, то есть он представлял собой безопасное место. Поначалу план действовал, и после Рэйчел удалось успешно переправить Мэдди. Следующей была Микаэла. Она прыгнула, и рис схватил ее, но она выскользнула из его хватки. Больше того, он тоже потерял равновесие, и обоих стало уносить течением. Рис вспоминает, что поток моментально разделил их, и они ушли под воду. Ощущение было как в стиральной машине, я ничего не контролировал, мне не хватало кислорода, и, честно говоря, я думал, это конец. Микаэла тоже припоминает, как ее утащило под воду и било о камни, она медленно теряла дыхание. Я была под водой так долго, я была измотана, но потом увидела свет и просто поплыла наверх. Пока пара боролась за жизнь, уносимая рекой, Рэйчел и Мэдди смогли сохранить самообладание. Рэйчел встала на место риса и снова прибегла к своей палке для селфи. Она растянула ее и протянула Джемме. Та прыгнула, и когда ее едва не унесло водой, подруги подхватили ее и оттащили в безопасное место. Осталась только Элис. Рэйчел крикнула Элис прыгать и хватать палку. Элис, которая была почти полностью в воде, прыгнула и даже схватила палку для селфи, но выпустила ее, и ее стало относить течением. Тогда Рэйчел, которая в тот момент находилась в полной безопасности, бросилась в воду за подругой. Она схватила Элис и повернулась, чтобы уцепиться за выступ, но не смогла. Ее и Элис унесло течением. Оставшиеся в безопасности Джемма, Мэдди и Сэм удрученно смотрели, как их друзей уносят вниз по реке. Туристы, которые собрались на мосту над рекой и хотели насладиться популярным водосбросом, в ужасе наблюдали и даже сняли на видео, как вода поглотила камень, на котором стояли Рэйчел и ее подруги, и как несколько человек забрал с собой бушующий поток. Когда сброс воды наконец прекратился, трое друзей, которых не унесло течением, связались со службой спасения и сами поспешили на поиски остальных. Они их нашли. Трое чудом выжили, а одна нет. Единственной жертвой стала 21-летняя Рэйчел де Йонг, та самая девушка, которая уже была в безопасности, но предпочла прыгнуть в свирепствующую реку, чтобы спасти подругу. Рэйчел де Йонг умела наслаждаться жизнью. Талантливая, спортивная и умная, она была одной из лучших учениц вуза, популярной среди других студентов. Родители приучили ее думать своей головой и не бояться пробовать что-то новое. Но она всегда оценивала риски возможных действий для себя и других. Ее отец, Кевин де Йонг, поясняет, что они с женой много работали, чтобы обеспечить наилучший старт в жизни для дочери и двух ее младших братьев. Но ничто не преподносили ей на тарелочке. Когда она решила посвятить себя непростому труду реабилитации пациентов с травмами позвоночника, отец поставил ей условие – собрать часть денег на обучение самой. Ей это, конечно же, удалось. Она была талантливой, но и много работала, а также самоотверженной. Она всегда ценила других выше себя. Именно поэтому она теперь там, где она есть, вспоминает Кевин. Отец Рэйчел просмотрел фотографии и даже видео последних мгновений жизни дочери, которые сняли туристы. Каждая девушка прыгает в воду одна за другой, пока не осталась последняя из них. С протянутыми руками она бросается в воду. Рэйчел схватила ее за руку, поскользнулась, повернулась, чтобы уцепиться за камень, и исчезла из виду. Эти фото и видео никто больше не увидит. Кевин не хочет, чтобы последние моменты жизни его дочери всегда находились в открытом доступе, или выжившие постоянно сталкивались с напоминанием о том дне в интернете. Он признается, что ему очень тяжело смотреть на эти снимки. Это не были глупенькие девочки, делающие селфи, говорит Кевин, предпочитающие проигнорировать очевидную опасность, несущуюся на них. Они думали, что на тех камнях им ничто не угрожает. Они понятия не имели об опасности, в которой находятся, пока не стало слишком поздно.
Они не были глупыми людьми. Если умные люди могут попасться на таком, есть шанс, что это повторится снова, и это необходимо предотвратить. Горесть от утраты дочери усиливается горечью от болезненных комментариев о том, что Рэйчел сама виновата в случившемся. Некоторые люди беззастенчиво заявляли, что там были знаки, звучала сирена, поэтому нет нужды что-то менять, вводить запреты, портить кому-то удовольствие только потому, что Рэйчел и ее друзья игнорировали предупреждения. Кевин, конечно же, с этим не согласен. Он полагает, что никого нельзя винить в гибели Рэйчел, но хочет, чтобы кто-то позаботился о том, чтобы предотвратить подобный инцидент. И изменения были сделаны. Украденные знаки, те, которые Рэйчел увидела бы, были заменены. Появился большой стальной забор, блокирующий неофициальный путь. Веревки, которые туристы использовали, чтобы спуститься вниз к реке, срезали. Однако Кевин считает, что этого недостаточно и необходимо установить видеокамеры или использовать дроны для наблюдения за рекой, прежде чем будет выпущен смертоносный поток, потому что разливы продолжаются, а люди продолжают проскальзывать к прекрасному водоему, скрытому посреди леса.